12 мая 2021 года. Стоят пчелы на рапсе. Пасмурно. Небо такое темное. Солнце не пробивается. Градусов 15, наверное, 16. Ветерок прохладный. Но гудят. Это видно, я приехал время облета. На пасеке там вообще пройти страшно. Тут, оказывается, 120 гектар рапса. Так что кому надо мед, кто не продал пакеты, Винница, Хмельниц, собирайтесь, грузите свои улики, приезжайте. Встанете рядом со мной, накачаете меда, заработаете денег, потягаете бетоны с медом. Ну, можно и грыжу заработать, конечно. Можно и меда не накачать. Но это такое медовое дело. Сейчас в Фейсбуке смотришь, один перед одним рассказывают. Я накачаю 10 килограмм меда, я его продам, заработаю больше, чем продам пакет. Вот берите свои пакеты, приезжайте, качните нашего херсонского меда, продайте его дорого. И денег заработаете. Вон там туча грозовая, видно, дождь идет. Сколько я тут уже стою, с 7 числа. Но на весах особо привесов не было. То ли пчелы какие-то неправильные, то ли погода. Уже дня 3 как похолодало. И ветер дует холодный. Ну, рапс вот такой, ему еще цвести. Но неделю точно будет. Может даже и 2. Тут подгоны идут. Вот кто видит, если видно, я думаю, люди поймут. Тут уже вот отцвело, уже стрючки. Вот, поле под орошением, но что-то они полкруга полили и остановились. Отхожу по полю, пчела гудит, летает. До весов подхожу, непонятно, куда она летает. Что она, в холостую летает, чешу. Так что подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить будни медовиков. Если интересно, ставьте лайки. Не интересно, ставьте дизлайки. Значит, не буду снимать. Вот такая вот у нас ситуация. Еще слышал такое хорошее слово, не лайки, а вподобайки. Можете и вподобайки поставить. Только не знаю, как на украинском будет дизлайк. Наверное, не вподобайка. Так что вот так. Чего я сюда приехал? Чего я тут стою? Одно только бензин трачу, ездил на пасеку. Стояли бы пчелы дома. Что тут нифига не приносит, что там. Как-то оно, 21 год так начался. Непонятно. Посмотрим, как он закончится. Ну, подписывайтесь. Всем пока.